Давайте. Милые женщины, милые девушки, милые дамы, вы радуете нас своим присутствием, вы радуете тот мир, в котором мы живем. Мы забываем обо всем на свете, видя вас, слыша вас, думая о вас. Вы самое лучшее, что создано природой, что создано Богом. С праздником вас, родные. Любви вам большой, внеземной, самый светлый. Всего вам самого-самого наилучшего. Пусть каждый день будет для вас солнечным и ярким. Пусть ваша семья приносит вам только радость и счастье. Пусть работа будет удовольствием. Всего вам самого-самого наилучшего не только в этом году. Каждый день, каждый час, каждый день. Погнали. Поздравляю. Дорогие девчата, я вас поздравляю с 8 марта. Искренне желаю вам любви в жизни. А самого главного счастья, потому что вы девочки самые драгоценные в мире. Никакие деньги и богатства не сравнятся с вами. Мы любим вас очень сильно и этот праздник создан для вас. Никак... И никогда не исчезнет, как и вы. Мотор. Поздравляем всех с Днём Марта. Желаем вам счастья, здоровья, всего наилучшего. С праздником, дорогие девочки, женщины наконец, я желаю, чтобы ваши желания и мечты были исполнены. Дорогие женщины, поздравляю вас с наступающим женским днем. Я желаю, чтобы ваша жизнь была опытом непрерывной радости, непрестанного творчества, нескончаемого развития и полной самореализации в каждый текущий момент. Поехали. Поздравляем вас с этим чудесным праздником 8 марта. Уважаемые женщины, с праздником вас весны 8 марта любимым женским днем. Желаю вам добра, счастья, любви, чтобы вы всегда были прекрасны и радовали мужскую половину, и чтобы вы всегда выглядели красиво. А что, можно и подрезать? Давайте. Дорогие учителя, поздравляю вас 8 марта. С счастья, здоровья, большой любви. В жизни будет все как прежде. Любовь, уверенность, надежда. Уверенные цели и удача. А сердце добрым и горячим.

and Que haya luna llena será porque el niño esté de buenas y si el niño llora, me guarda la luna para. Я требую продолжения банкета.